была равная, но в этой игре больше опасных моментов создавали мы. Днепр неплохо контролировал мяч, создавал э, кое-какие опасные моменты, но все же мы заслуженно победили сегодня. Пропущенный гол с этого стандарта у Днепра, когда два игрока пропускают, а третий как бы делает удар, собственно, ну для тебя это некое новшество, ты с этим раньше соприкасался? соприкасался и, что самое интересное, перед игрой нас тренер предупреждал, что команда Днепр разыгрывает такую, ну, как стандарт, розыгрыш такой. И когда уже пошла передача, я сразу понял, сейчас, что что-то будет опасное. И, честно говоря, когда били, мне даже толком не было видно удара. Днепр очень хорошо разыграл, конечно, не доиграли немного в этом моменте. Серия пенальти. А, здесь э, вот очень многое зависит от вратарей, собственно, от тебя в данном случае. Что, что вот, как ты концентрируешься на эту серию? Ты можешь предопределить траекторию удара? Вот, если есть такие рецепты, если есть такое понимание? Игрок подходит, сразу смотрю ему в глаза, пытаюсь по глазам понять, куда он будет бить. Первые три удара, честно говоря, ну меня ну, разочаровали в том плане я не угадал думал практически на 100 процентов был уверен что удар будет именно в тот угол но потом я сделал какие выводы и четвертый мяч отбил я понимал что нужно сейчас выручать свою команду что мы не можем проиграть мы вот вели вели в счете и в конце так просто глупо проиграть пропустить пропустили гол но мы должны были вырвать просто в серии пенальти до конца у нас не было права на ошибку